Всем привет, Андрей, это Моторс. У нас сегодня Газель Бизнес с двигателем Эвотек. Стук в двигателе. Думали клиенты, что проблемы с поршневой, испугались, все пропало, все очень страшно. Ну, стук вы сейчас услышите, какой был. А вот что произошло после ремонта. Слышите, да? Для Газели она работает идеально. Как мы разобрались с этим страшным ужасным стуком, как мы отремонтировали эту машину. Машина 21 года, пробег 15 тысяч. Такое ощущение, что ни одного раза здесь не менялось масло в двигателе. Ну, стучали компенсаторы, гидрокомпенсаторы. Мы заменили масло, и стук пропал. Как бы машину мы отремонтировали. Так что, мужики, мой вам совет. Меняйте вовремя масло, и машина будет, даже Газель, служить вам, ну, я думаю, достаточно долго. Всем удачи!